الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم तुम हरगिज नेकी को पा नहीं सकोगे यहाँ तक कि तुम उन चीजों में से खर्च करो Бисмиллахир-рахманир-рахим. करते हो और तुम जो Никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите. И что бы вы ни израсходовали, то воистину Аллах, знающий это. इस बारे में इसकी वजाहत करते Хазрат обетованный Мессия, мир ему, разъясняя этот аят, изрекает: हैं माल से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है в этом мире человек очень сильно любит богатство, поэтому в толковании сновидений написано, देखे что если человек видит во сне, что какой-то человек вынимает из груди свое сердце и отдает кому-то, माल है то это означает богатство. वजह है कि हकीकी Поэтому Всевышний Аллах поведал об условии обретения истинной богобоязненности и веры: तनालुल बिर्रा никогда не достигнете вы праведности, пока не будете расходовать из того, что вы любите. हरगिज ना पाओगे जब तक कि तुम Потому что большая часть отношений с творениями Бога и сочувствия к ним требует расходования. और सलूक का एक बड़ा हिस्सा माल के खर्च करने की जरूरत बतलाता है И сочувствие к Божьим творениям и соплеменникам является такой вещью, एक ऐसी शय которая представляет собой вторую часть веры, जो без которой вера не совершенствуется и не укрепляется. जिसके बदूं ईमान कामिल और रासिख नहीं होता जब तक इंसान Пока человек не жертвует ради других, он не может никому принести пользу. जा सकता है दूसरे की नफर आसानी और हमदर्दी की Пожертвование для принесения пользы другим и проявление сочувствия являются очень важными вещами. लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा И в этом аяте дается учение и наставление об этом пожертвовании. और हिदायत फरमाई गई Поэтому расходование своего богатства на пути Всевышнего Аллаха भी тоже является и испытанием, и свидетельством уровня чести человека и его богобоязненности. अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जिंदगी में В жизни Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, वो था есть свидетельство высочайшего уровня его жертвенности во время испытаний, посвящения своей жизни Богу. असासुल बैत लेकर Когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказал об одной нужде, अल्लाह ताला का то он принес все имущество, которое было у него дома. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को मान Милостью Всевышнего Аллаха к нам является то, जिन्होंने что Он даровал нам возможность уверовать в Хазрата обетованного Мессию, мир ему, इस्लाह который, с одной стороны, согласно учению и повелению Всевышнего Аллаха, के मुताबिक исправил ошибки нашего верования и знаний, а с другой стороны, Он учил нас способам духовного развития и очищения. Он обратил наше внимание на выполнение своих обязанностей перед Аллахом बात की तरफ и обратил наше внимание на выполнение своих обязанностей по отношению к людям. बात को अल्लाह ताला की रजा के असूल के लिए कुर्बान करने की Он создал в нас дух жертвенности своей жизнью, богатством, временем и потомством ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. अपनी हालतों को Он ожидал от каждого члена общины, чтобы он привел себя в состояние полного соответствия наставлениям Всевышнего Аллаха, и тогда он сможет называться истинным мусульманином Ахмади. बस हमें कोशिश करनी चाहिए Поэтому мы должны стараться привести свои жизни в соответствие с его надеждами и чаяниями. ख्वाहिश के मुताबिक ढालने की कोशिश करें Изречение обетованного Мессии, мир ему, является разъяснением аята Священного Корана, который я прочитал в начале проповеди. बड़ा है ये Как я уже сказал, в этом аяте Всевышний Аллах обращает наше внимание к одной из обязанностей верующего человека, हमें выполнение которой необходимо для нашего духовного развития, जो जिम्मेदारियां то есть к материальному пожертвованию.
उसकी तरफ तो जो दिला रहा है, यानी Хотя эта тема очень широкая, जिम्मेदारी की तरफ, но сейчас я расскажу о финансовом пожертвовании. माली कुर्बानी, गो इसमें Как сказал Хазрат Обетованный Мессия мир ему, финансовое пожертвование является важным средством выполнения своих обязанностей перед Всевышним Аллахом и по отношению к Его слугам. जरिया है Поэтому сейчас я буду рассказывать о финансовом пожертвовании, являющемся частью этого аята. जो माली कुर्बानी का पहलू है इस आयत में, उसकी तरफ उसके हवाले से मैं बयान करूंगा। Мы нуждаемся в совершении финансового пожертвования для выполнения своих обязанностей по отношению к людям शात दीन के и для распространения веры. Это есть суть изречения Хазрата Обетованного Мессии мир ему. काम के इक़्तिबास И эти два дела должны были достигнуть своей вершины в период Хазрата Обетованного Мессии мир ему. ये काम अपनी इंतहा को पहुंचने थे। और आज हम अहमदी Сегодня мы, мусульмане Ахмади, किस्मतों में शामिल हैं включены в число тех счастливых людей, которые принимают участие в совершении этого дела для обретения благоволения Всевышнего Аллаха. अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने वाले बने। Сегодня мир ради любви к богатству делает все, что угодно. पता नहीं क्या Но результатом влияния учения и воспитания Хазрата Обетованного Мессии мир ему является то, что большинство мусульман Ахмадии ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха и распространения веры святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, करने के लिए расходуют все самое дорогое и любимое ими. लाए हुए И если по какой-то причине у кого-то из них уменьшается возможность расходовать на пути Всевышнего Аллаха, खर्च करते हैं। то из-за этого они начинают беспокоиться и плакать. और अगर कभी तौफीक Поэтому это состояние сердец и дух финансового пожертвования, तो बेचैन हो जाते и иногда даже более того, дух пожертвования жизнью является доказательством того, बस что Всевышний Аллах не спаслал Хазрата Обетованного Мессии мир ему в наше время और माली को для распространения веры святого пророка, बाज़ दफ़ा мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. भी इस И बात теперь Всевышний Аллах предопределил развитие ислама посредством Хазрата Обетованного Мессии мир ему. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की इशाअत के लिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को भेजा है। Поэтому Всевышний Аллах создает дух финансового пожертвования в сердцах верующих для особого усердия на пути Всевышнего Аллаха посредством финансовых пожертвований. मुक़द्दर फरमाई। इसलिए अल्लाह ताला ही मोमिनीन के दिलों को Существуют также и другие виды пожертвований. माली कुर्बानी की रूह भी पैदा फरमाता है और इसी तरह बाकी दूसरी किस्म की कुर्बानियां भी हैं। А теперь я расскажу некоторые события, которые свидетельствуют о том, каким образом Всевышний Аллах создает в сердцах людей дух жертвенности. इस ज़माने में Он не создает этот дух жертвенности в какой-то особенной группе людей или в какой-то особенной стране, कुर्बानी की रूह पैदा а Он создает этот дух в сердце каждого человека, который связан с Хазратом Обетованным Мессией мир ему, находящегося в любой части мира. किसी Будь он жителем далекой африканской страны, или будь он жителем Европы, или обитателем островов. बल्कि दुनिया के हर खित्ते में हर वो शख्स जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तरफ मंसूब होता है, उसके दिल में अल्लाह ताला इसकी तहरीक पैदा करता है, चाहे वो अफ्रीका के दूर दराज ममालिक हों या यूरोप में रहने वाले लोग हों या जज़ायर में रहने वाले हों। अमीर साहब बुकीना फासो ने लिखा Глава общины Буркина-Фасо написал о том, что один человек из общины города Фада рассказал ему: कि इस साल когда в этом году наступил праздник Идуль-Адха, то у меня в доме не было денег даже на еду, घर खाना भी पक и поэтому даже не было мысли о том, чтобы принести в жертву животное. Хазур объясняет, ईद के लिए जो имеется в виду то животное, которое приносится в жертву на Курбан-Байрам. कहते हैं कि इन दिनों तरीके जदीद В эти дни уважаемый миссионер рассказывал о взносах в рамках движения Тахрики Джадид, और
И он обратил наше внимание на необходимость финансового пожертвования на движение Тахрик Джадид. И ради обретения благословения я пожертвовал 2000 франков и подумал о том, что Всевышний Аллах удовлетворит мои нужды. Говоря коротко, чудо проявилось таким образом, что на следующий день его младший брат, живущий в Кот-д'Ивуар, прислал ему значительную сумму денег, которую он не ждал. И с помощью этих денег он смог совершить пожертвование Курбан-Байрама, и были удовлетворены его домашние нужды. Он говорит, увидев, что все это произошло в течение нескольких часов, моя вера еще больше укрепилась. Затем уважаемый миссионер из Буркина-Фасо пишет, господин Трабли Адам из Витбо купил семена хлопка, чтобы вырастить его, продать и жить на эти деньги. Хазур поясняет, там в Буркина-Фасо возделывается хлопок. Но случилось так, что он вырастил хлопок, но не смог найти на него покупателя. И он начал беспокоиться, на что будет существовать его семья, если не будет продан хлопок. Говоря коротко, в состоянии беспокойства, он пришел к уважаемому миссионеру, и тот ему сказал, «Расходуйте на пути Аллаха, и Он удалит все ваши беспокойства. Попробуйте этот рецепт». Он рассказал, «Я заплатил взнос Тахрик Джадид, пообещал себе, что если Всевышний Аллах быстро окажет мне свою милость, то я пожертвую еще 10 тысяч. После получения им квитанции об уплате взноса Всевышний Аллах устроил так, что к нему пришло так много покупателей, что он продал весь свой хлопок в течение нескольких дней и получил такую большую прибыль, которую он не ожидал получить. И благодаря этому он пожертвовал еще 10 тысяч. इसी तरह बुकीना फासो के एक और जगह है, रीजन है दूसरी, वहाँ के Затем рассказывает господин Ладжи из другого района Буркина-Фасо, давший обет верности только в прошлом году. Хазур поясняет, обычно я даю наставление, обязательно рассказывайте новообращенным членам общины о важности участия в пожертвованиях в каком-либо движении, чтобы в них появился дух финансового пожертвования. Не смотрите на то, насколько увеличивается сумма пожертвований, но следите за тем, чтобы каждый мусульманин Ахмадии принимал участие в финансовом пожертвовании. И особенно обращайте к этому внимание новообращенных людей. Короче говоря, когда обратили его внимание к тому, что надо пожертвовать хотя бы 1 франк, он сразу обратил на это внимание. Поскольку эти люди живут в деревне и занимаются земледелием, то они вместо денег дают часть своего урожая в качестве взносов. Они говорят, принесите мешки или какую-то другую тару, чтобы мы наполнили их зерном. Уважаемый миссионер или кто-то из работников общины принес ему 2 пустых мешка. После этого у этого человека появилась мысль. Раньше я был обыкновенным мусульманином, и мне никто ничего не говорил ни о каком взносе, и я никогда ничего не платил. А сейчас я стал мусульманином Ахмадии, и халиф времени говорит, обязательно участвуйте в пожертвованиях, и сейчас я увижу, какая мне будет от этого польза. Короче говоря, он пожертвовал, отдал это зерно, которое стоило 22 тысячи франков. В следующем году, когда он собрал урожай, он сказал миссионеру, в этом году мой урожай в 2 раза больше, чем в прошлом году. Поэтому он взял с собой пустые мешки, чтобы пожертвовать в 2 раза больше зерна. Уважаемый глава общины Либерии рассказывает, наш миссионер поехал в графство Кейп-Маунти, по дороге он оставил сообщение общине Нигбина, что они приедут к ним вечером во время молитвы Магриб.
Но следующая община, в которой он остановился, была очень большой и активной, в том числе в уплате взносов, и он там задержался надолго. Он думал, что поскольку та община, в которую он обещал приехать в Магрибу, небольшая и слаба в финансовых пожертвованиях, а эта община, в которую приехал, большая, поэтому он может в ней задержаться. И задержался настолько долго, что когда он приехал в общину Никбину, наступило уже время молитвы Иша. И он впервые увидел, что его там ждут 170 человек. И они сказали: «Мы тут сидим и ждем вас, потому что вы нам сказали, что халиф времени дал наставление, что все должны принимать участие в уплате взносов. Поэтому мы сидим и ждем вас, чтобы уплатить взносы Тахрик Джадид». Вот это и есть истинный дух жертвенности членов общины. Некоторые сотрудники Тахрик Джадид думают, что в той или иной общине мало платящих взносы, или они слабые, но когда им правильным образом рассказывается о взносах и о важности финансовых пожертвований и связанных с этими делами, и когда этим людям все становится ясно, то они всегда готовы к совершению пожертвований. Поэтому, если где-то есть слабость в пожертвованиях, то дело не в этих людях, а в организации. По милости Всевышнего Аллаха, у людей нет слабости в вере. तो निज़ाम में कमज़ोरी होती है, लोगों के ईमान में कोई कमज़ोरी नहीं अल्लाह ताला के फज़ल से। फिर लाइबेरिया की Затем глава общины Либерии пишет: «В этом году создалась новая община в деревне Балавар. К этой деревне не было никакой дороги, к ней была протоптана только тропинка, и вдоль этой тропинки прорыли каналы, на которые они положили деревья, чтобы переходить на другую сторону. Наш местный проповедник поехал в эту деревню с той целью, чтобы рассказать новой общине о важности финансового пожертвования и ознакомить их с движением Тахрик Джадид. После того, как он все им рассказал, он сказал им: «Я снова приду к вам через неделю». Эти люди ответили: «Наша община находится далеко в лесу, и дорога к нам неудобна, и вам будет трудно снова приехать. Мы уже поняли важность взносов и финансового пожертвования. Возьмите у нас то, что у нас есть прямо сейчас, вместо того, чтобы вам снова приезжать, сталкиваясь с тяготами пути». Посмотрите, как Всевышний Аллах внушает в сердца людей, находящихся в отдаленных местах, которые совсем недавно вошли в Ахмадият, и они еще не до конца поняли суть и учение ахмадийского ислама, но, несмотря на это, они с первого дня совершают финансовые пожертвования. फिर बैनिन के अमीर साहब लिखते हैं कि पोर्तो-नोवो के एक अहमदी मशहूर Затем глава общины Бенина пишет: मशहूदी साहब «Один известный мусульманин Ахмади по имени господин Машхуди из деревни Порто-Ново пожертвовал более 1000 фунтов. Хазур поясняет, такое большое пожертвование в африканских странах является большим пожертвованием. Когда наш миссионер предупредил его: «Вы жертвуете такую большую сумму, но еще остается взнос движения Вакф Джадид, и кроме этого есть еще и другие взносы». Он сказал: «Хорошо, пусть они будут, но я не уменьшу это пожертвование. Для других взносов Всевышний Аллах создаст другие средства». Вот таков дух жертвенности, который Аллах создает в сердцах этих людей. Но наш миссионер поступил правильно, предупредив его, потому что целью не является собрать деньги, а целью является создание в них духа совершения финансовых пожертвований, чтобы посредством этого очищалась их душа. Несколько дней назад в Рабве мусульмане Ахмади проводили свою конференцию под названием «Хатам Набуват» — окончание пророчества. Эта конференция проводится ежегодно, и сейчас она проводится и в Лондоне. На этой конференции выступил один мулла, и он громко заявил:
Ахмадийское общение оказывает помощь великие государства и правителей, по причине чего она развивается. Но затем, чуть дальше, Всевышний Аллах заставил его язык произнести: Ахмадийская община развивается потому, что их бедные люди тоже совершают финансовые пожертвования. И благодаря своим пожертвованиям они проповедуют ислам в мире, и они намного опередили нас в этом. Говоря коротко, мы не нуждаемся и не получаем никакой помощи ни у одного государства. Всевышний Аллах дарует нам благословение только благодаря искренности и духу жертвенности членов общины. Затем наш миссионер из Бенина пишет: мы проводили собрание по воспитанию в общине новообращенных людей в районе Савы, и им было рассказано о том, на каком историческом фоне было создано движение Тахрик Джадид, и их внимание было обращено к важности финансового пожертвования. В конце собрания члены общины сделали свои пожертвования, и один из членов общины сказал: «У меня нет денег, но у меня есть желание принять участие в совершении финансовых пожертвований». Местный проповедник сказал ему: «Хорошо, принеси то, что у тебя есть, по своим возможностям». Он был очень бедным человеком. Он ушел и принес из своего дома 2 куриных яйца и сказал: «Это все, что у меня есть». Местный миссионер объяснил общине, что при его нынешнем положении это является большим пожертвованием. И в глазах Всевышнего Аллаха ни одно пожертвование не является маленьким. Важно только, чтобы человек имел доброе намерение. Все это происходит в далеких африканских странах, и это обращает наше внимание к тому времени, когда в период второго халифа обетованного Мессии, обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, бедные женщины приносили в качестве пожертвований кур и куриные яйца, потому что у этих людей было большое желание распространять религию ислам. Затем у меня есть отчет из общины Мали. Один наш давний мусульманин Ахмади, господин Абу Бакр Джара, по какой-то причине перестал платить взносы и постепенно также перестал принимать участие в мероприятиях общины. Ему много раз объясняли важность этого, но он не менялся. Но однажды, после длительного отсутствия, он пришел в центр общины и, заплатив свои взносы, сказал: «Сегодня ночью мне приснилось, что я тону в глубине воды, и никто не приходит мне на помощь. И в это время я увидел лодку, на которой находился Хазрат обетованный Мессия мир ему. Он ухватил меня за руку и, усадив меня рядом с собой, сказал: в будущем никогда не ослабевайте в принесении пожертвований. После этого сна он твердо пообещал общине: в будущем я никогда не проявлю слабости в уплате взносов, и я также не буду проявлять небрежность в делах общины. С одной стороны, это является свидетельством важности пожертвований, а с другой стороны, является доказательством правдивости Хазрата обетованного Мессии мир ему. Мы видим, что в отдаленном районе далекой страны один человек принимает Ахмадият и затем отступает, но потом Всевышний Аллах наставляет его посредством сна. Затем господин Шафию из района Котуно-Бенания, занимающийся призывом к Аллаху, говорит, что однажды, когда он собирал фитр садака, он пришел в один дом и попросил главу этой семьи сделать это пожертвование, но он сказал: «У меня дома только 1500 франков, и моя жена через 1-2 дня родит, и мне нужно для этого 4500 франков». И хозяин тоже пришел ко мне, чтобы получить за аренду дома 3500 франков. Я не смог ему заплатить, и он ушел рассерженный, поэтому я пока ничего не могу пожертвовать. Но господин Шафию, местный секретарь по финансам, тем не менее объяснил ему важность и значение финансового пожертвования. Хазур поясняет, в этой ситуации ему не стоило так поступать и настаивать на уплате взносов. Короче говоря, он объяснил ему важность пожертвований, что если, находясь даже в таком положении, ты пожертвуешь на пути Аллаха, то получишь благие плоды этого. В таких ситуациях наши миссионеры должны оказывать помощь людям. Из того, как развивалась эта ситуация дальше, становится известно, каким образом Всевышний Аллах помогает людям, вступающим в общину обетованного Мессии мир ему, и какое уважение Аллах оказывает их словам. Когда секретарь по финансам сказал ему, что Аллах тебе поможет и пожертвования на пути Бога приносят хорошие плоды,
то он пожертвовал в качестве фитр садака 1000 франков, а остальные 500 франков он уплатил в качестве взносов Тахрик Джадид. И не прошло и 3 дней, как этот человек с радостью сказал ему: «В тот день, когда вы пришли ко мне, чтобы взять пожертвование, то после вас ко мне пришел один человек, и, вручив мне 10 000 франков, он сказал: эту сумму мне дал человек, который когда-то взял у вас долг 12 000 франков. Я несколько раз просил этого человека вернуть мне мои деньги, но он не возвращался. Но в этот раз, после того, как я сделал пожертвование, Всевышний Аллах внушил в его сердце этого человека вернуть мне деньги без всякого напоминания с моей стороны. И таким образом я заплатил за аренду дома, и моя жена благополучно родила, и Всевышний Аллах даровал мне здорового ребенка». Один мусульманин Ахмадии, член общины Дарус-Салам, Танзании, господин Иса, рассказывает, что он принял Ахмадият в 90-х годах. Раньше он был христианином, но после принятия Ахмадията он достаточно хорошо развивался в вере, и теперь он, маша Аллах, мусей, совершает финансовые пожертвования. Он всегда платит взносы и взносы своей семьи больше, чем он обещает. В следовании и учению общины он опередил многих давних мусульман Ахмадии. По милости Всевышнего Аллаха, он является главой общины одного из районов Дарус-Салама, Танзании. Он говорит: начиная с того времени, когда я начал совершать пожертвования на пути Всевышнего Аллаха, я увидел проявление многих милостей Всевышнего Аллаха для себя. Мне было столько милостей и благословений, что их невозможно сосчитать. Например, раньше у меня был один дом, а теперь, по милости Всевышнего Аллаха, я являюсь хозяином 3 домов, и мои дети получают образование в хороших местах. Миссионер района Аллада в Танзании сообщает, что однажды он приехал в общину деревни Сойо, и одна 7-летняя девочка по имени Рашида принесла помидоры, перец и апельсины и сказала: «Я их принесла для уплаты взносов Тахрик Джадид». Глава местной общины сказал: «Она каждый месяц платит взносы, и если ее мама не дает ей деньги для взносов, то она плачет». В этот раз, когда пришел миссионер с целью получения взносов, она была в школе, а когда она пришла из школы, то, увидев нас, она расстроилась из-за того, что у нее не было денег. И она пошла на свой участок земли и принесла оттуда эти продукты. Вот посмотрите, каким образом Всевышний Аллах внушает в сердца людей и создает в них такой же дух жертвенности. तो अपने खेत की ये चंद चीज़ें बतौर चंदा के लेके आई है। बस ये है रूह जो अल्लाह ताला बच्चों में भी पैदा कर रहा है कुर्बानी की। Глава общины Окини, Нигерии, рассказывает: «Я некоторое время испытывал финансовые затруднения, из-за которых очень беспокоился. И затем однажды у меня появилась мысль о том, что я уже 3 месяца не платил взносы, и вероятно, из-за этого я нахожусь в трудном финансовом положении. И я сразу заплатил 4000 найра в качестве взносов. И Всевышний Аллах сделал так, что в этом же месяце я продал свой участок земли, и мой благородный Аллах даровал мне прибыль в размере 8000 найра. И благодаря этому моя вера еще больше укрепилась, и я понял, что Всевышний Аллах является правдивым в своих обещаниях. Если вы будете жертвовать на Его пути, то Он обязательно вернет вам во много раз больше того, что вы пожертвовали». Теперь он купил большой участок земли для строительства мечети и центра общины в столице штата Коги в городе Локоджа. Один мусульманин Ахмади по имени господин Марванда из Танзании рассказал: «У меня среднее образование, и долгое время я был без работы, но потом я получил работу в одной газовой компании, и мне была назначена зарплата в 56 000 шиллингов. И я сразу пообещал Богу, что я буду жертвовать на пути Аллаха, согласно своему обещанию, какие бы проблемы у меня не возникали. Я никогда не проявлю в этом слабости».
И этот слуга общины хорошо выполнил свое обещание. Он рассказал, по милости Всевышнего Аллаха, благодаря этому финансовому пожертвованию, я сейчас назначен старшим оператором газового месторождения и получаю зарплату 1,5 миллиона шиллингов, хотя мое образование осталось тем же. И согласно правилам компании, я не мог бы занимать такую должность, но лишь по милости Всевышнего Аллаха я получаю все эти благословения благодаря финансовым пожертвованиям, которые я совершаю согласно своим обещаниям. И то, что я назначен на эту должность, тоже только благодаря тому, что я продолжаю совершать пожертвования согласно своим обещаниям. Эти люди увеличиваются в своей искренности и в преданности, и они хорошо поняли смысл аята и расходуйте это лучше для душ ваших. Они понимают этот секрет, и Всевышний Аллах дарует им больше того, что они жертвуют. Господин Шахабуддин, инспектор Тахрики Джадид общины Индии, пишет, что один господин, который находился в первых рядах, принимающих активное участие в делах общины, имеет свой бизнес. Он занимается покупкой и продажей недвижимости, но после того, как его бизнес упал, он несколько месяцев находился в состоянии беспокойства, и он позвонил и попросил молиться о том, чтобы он смог заплатить обещанные взносы. Мне, говорит Хазур, он тоже написал письмо об этом. Далее господин инспектор продолжает. Однажды он позвонил мне ночью, и он был очень взволнован из-за своего финансового положения. Я ему сказал, положитесь на Всевышнего Аллаха, прочитайте дополнительную молитву в 2 раката и ложитесь спать. Через некоторое время он снова мне позвонил и сказал, не ложитесь спать, я еду к вам. И когда он пришел, у него в руках была большая сумка денег, и он рассказал мне. В то время, когда я молился, мне позвонил человек, имеющий хороший бизнес, и он должен был мне большую сумму, и у меня не было надежды на то, что я их получу. Но он позвонил и сказал мне, приезжай ко мне и забери свои деньги. Он говорит, поскольку у меня было намерение заплатить обещанные взносы, поэтому Всевышний Аллах сразу все это организовал. Уважаемый Башируддин Сахиб, заместитель Вакиль Аль-Кадияна, говорит, что один искренний друг общины обещал увеличить свои взносы в 2,5 раза по сравнению с предыдущим годом и поехал в свой офис. И спустя какое-то время этот господин позвонил секретарю Тахрики Джадид и сказал, как только после своего обещания я вышел из мечети, мне сообщили, что мой бизнес принес большую прибыль, и я считаю, что это благодаря взносам Тахрики Джадид и особой милости Всевышнего Аллаха, поэтому запишите, что я обещаю пожертвовать в 2 раза больше. Хазур поясняет, он уже обещал увеличить свои взносы в 2,5 раза, а теперь он увеличил их еще в 2 раза, и по милости Всевышнего Аллаха он полностью выполнил свое обещание. और बताया कि वादा लिखवाकर मस्जिद से बाहर निकलते ही मुझे अपने कारोबार में मजीद मुनाफा होने की इत्तला मिली है तो मैं समझता हूँ कि ज़ायद मुनाफा यकीन अल्लाह ताला के खास फजल और तहरीक की Господин миссионер из Кералы пишет, один искренний друг общины в прошлом году заплатил взносы в Тахрике Джадид в 2 раза больше своего обещания, и по милости Всевышнего Аллаха в этом году он заплатил свои взносы со значительным увеличением. Он рассказал, я начал свой бизнес 7 лет назад с капиталом 30 тысяч рупий, и у меня работали 3 рабочих. Но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, у меня есть 8 мебельных фабрик в Индии, в Дубае и в Индонезии, на которых работает более 500 человек. Это является благословением взносов, которые я плачу согласно моим обещаниям. И когда я выплачиваю взносы, то Всевышний Аллах уже до вечера этого же дня дарует мне намного больше этого, и я никогда не испытывал финансовых затруднений. Дорогой Талха Ахмад, заместитель Вакиль Уль-Маль из Равы, рассказывает, я приехал в Карачи, и там я объяснил одному молодому человеку из района Клифтон, Карачи, важность взносов Тахрики Джадид. Он сказал, вы сами увеличите мой взнос, насколько хотите. И я ему сказал, вы сами скажите, насколько увеличить, потому что я не знаю вашего положения. Вы сами увеличите, насколько хотите, согласно своему доходу.
Я ему рассказал об одном случае, когда господин Вакиль Мал находился в провинции Синд, и при встрече с ним один человек также сказал ему: «Пишите сколько хотите». Но и он ему сказал: «Лучше вы сами скажите согласно своему положению. Если я скажу, что вы обещаете заплатить 500 тысяч рупий, то сможете вы заплатить 500 тысяч рупий?» И тогда молодой человек сказал: «Поскольку вы привели мне этот пример и упомянули о сумме 500 тысяч рупий, то я жертвую в Тахрике Джадид 500 тысяч рупий». Его жена в это время ждала ребенка. Позже он пришел к заместителю Вакиль Мал и от имени своего будущего ребенка заплатил 100 тысяч рупий. Глава общины города Лахор пишет: «Одна женщина из его общины пожертвовала свои золотые сережки в Тахрике Джадид. Из-за финансовых трудностей все ее украшения были уже проданы. Кто-то подарил ей эти сережки, взяв с нее обещание, что она не будет их продавать для удовлетворения каких-то своих домашних потребностей. Но после того, как она пожертвовала их в Тахрике Джадид, она сказала: «Я использовала их не для удовлетворения своих домашних нужд, а пожертвовала их на пути Бога. Всевышний Аллах является удовлетворяющим все нужды. Да благословит Всевышний Аллах ее богатство и примет ее пожертвование». और उनकी बहन ने उनको बड़े चाव से बुंदे बनवा कर दिए थे और वादा लिया था कि किसी घरेलू ज़रूरत के लिए तुम ये फरोख्त नहीं करोगी। लेकिन मौसूफा ने ये चंदे तरीके में देने के बाद कहा कि मैंने अपनी ज़रूरत के लिए पूरे तो नहीं किए, खुदा की राह में दिए हैं और अल्लाह ताला सब ज़रूरियात पूरी करने वाला है। अल्लाह ताला करे इनके माल में भी बरकत पड़े और इनकी कुर्बानी कबूल हो। ऐसे इंतजामिया को भी ऐसे लोगों का ख्याल रखना चाहिए, उनको जैसे हालात हों उनको इतना मजबूर भी नहीं करना चाहिए। बाज़ दफ़ा सेक्रेटरियाने माल भी या सेक्रेटरियाने तरीके की लोगों के पीछे भी पड़ जाते हैं, उनके हालात देख के उनसे वसूल किया करें। Сотрудники Тахрики Джадид должны проявлять заботу о таких людях и не принуждать их платить взносы. Некоторые секретари по финансам и секретари Тахрики Джадид принуждают людей платить взносы, но они должны брать у них взносы, рассмотрев их положение. Национальный секретарь Тахрики Джадид Германии написал случай, произошедшем с одним должником, который дал особое обещание заплатить в фонд Тахрики Джадида в несколько раз больше, чем раньше. И Всевышний Аллах настолько увеличил его доход, что он смог вернуть все долги и получил возможность купить новый дом, покупка которого казалась ему невозможной. Он пишет, что он живет в Германии уже 35 лет, но его доход никогда не был таким большим. Он пишет: «Всевышний Аллах не только избавил меня от долгов, но в течение 2,5 месяцев мой доход увеличился на 40 тысяч евро». Хазур поясняет, то есть он получил доход и прибыль. Секретарь Тахрики Джадид общины Германии пишет об одной женщине, которая сказала: «Я с большой искренностью жертвую в Тахрике Джадид, но никому не говорите обо мне и о том, что я пожертвовала». Хотя она попросила не называть ее имя, но Аллах видит ее пожертвования, она пожертвовала много своих украшений, наличных денег, и попросила молиться о том, чтобы Всевышний Аллах выполнил ее добрые пожелания о себе и своем сыне. Пусть Всевышний Аллах выполнит ее добрые желания. Главный миссионер общины Швейцарии пишет: «Один господин, македонец по происхождению, по имени Битам Радзепи, в прошлом году дал обет верности. До окончания года Тахрики Джадид осталось всего 5 дней, и сразу после того, как он вошел в общину, он заплатил значительную сумму денег в размере 1000 швейцарских франков, хотя он не давал обещания. И на следующий год он тоже пообещал 1000. Но в течение этого года он узнал о важности финансового пожертвования. Он увеличил сумму своего обещания Тахрики Джадид в 2 раза и пообещал пожертвовать в Акфе Джадид 2000 швейцарских франков. Компания, в которой работает этот господин, предложила ему пройти обучение на курсах повышения квалификации, которые стоят очень дорого, и это предлагают тем работникам, у которых есть опыт работы, и они старше 35 лет, и многие люди хотят пройти обучение на этих курсах. А этот человек говорит: «Мне 23 года, и я никогда не думал об этих курсах.
Но компания сама предложила мне пройти обучение на этих курсах, и, конечно, это является плодами финансового пожертвования, дарованные мне Всевышним Аллахом. Таким образом, Всевышний Аллах убеждает в своем существовании новообращенных людей из Европы. Господин Бекхам, мусульманин Ахмади из Македонии, живущий в Швейцарии, рассказал: «Хозяин компании, в которой я работаю, является очень скупым и жадным. Дать кому-то деньги для него очень сложно. Он платит маленькую зарплату своим работникам. Работники часто требуют увеличения зарплаты, а он не обращает на это внимания или отказывается это сделать. Однажды этот хозяин пригласил меня в свой офис и сказал: «Я увеличиваю твою зарплату». Я с удивлением спросил: «Вы же очень жестко в этом деле. Почему вы решили сами увеличить мою зарплату?» Хозяин сказал: «Я не знаю, но в моем сердце появилась мысль, что я уже давно не увеличивал твою зарплату, поэтому я должен увеличить ее». Господин Бекхэм говорит: «Таким образом, моя зарплата увеличилась без какой-либо видимой причины, и я думаю, что это является только результатом моего финансового пожертвования». Уважаемый господин Насруддин, глава общины одного из районов Лондона, пишет об одном событии, произошедшем с одним его другом. Один ахмадийский друг сказал ему, что он много молился Всевышнему Аллаху, чтобы он помог ему с уплатой взносов в Тахрик Джадид. Он рассказал: «В моем сердце появилась мысль от Всевышнего Аллаха о том, чтобы ездить на работу автобусом, а не поездом, и таким образом я получу возможность ездить бесплатно, и я сэкономил деньги. И хотя время поездки на работу на автобусе на полчаса больше, чем на поезде, но я сразу начал действовать согласно этой мысли. И таким образом я ежедневно экономил 2 фунта. И в течение года он сэкономил 400 фунтов и смог заплатить эти деньги в Тахрик Джадид». Вот таким образом люди тоже думают. У одного человека здесь, в Лондоне, ограбили дом и вынесли все ценное. Но он сказал, что 1000 фунтов, которую он положил куда-то для уплаты взносов в Тахрик Джадид, сохранилась. И он заплатил эти деньги в Тахрик Джадид и сказал: «Эти деньги были отложены для уплаты взносов в Тахрик Джадид, и они остались нетронутыми ворами. Аллах уберег их от воров, поэтому я жертвую их ради Аллаха». Хазур поясняет, надо быть очень осторожными, и полиция тоже предупреждает об этом. Особенно она предупреждает людей из Азии, чтобы они не держали дома украшения. Но некоторые люди проявляют чрезмерную осторожность, и они ставят замки на дверях, на окнах и форточках, и прячут ключи. И по этой причине иногда, когда жене и детям надо выйти из дома, они испытывают затруднения. Проявлять такую чрезмерную осторожность не следует. Несомненно, надо быть осторожными, но по мере необходимости. Главный миссионер общины в Австралии пишет: «Несколько дней назад прошло собрание молодежи, и я обратил их внимание к важности уплаты взносов в Тахрик Джадид. В качестве награды за успешное выступление им давали ваучеры. И 3 детей, дорогой Арслан, Атиф и Камран, получили ваучеры на сумму $89. И после моего объяснения важности уплаты взносов, эти дети добавили по $11 из своего кармана и вместе с $89, полученными по ваучеру, заплатили по $100 в Тахрик Джадид». Я рассказал только эти несколько случаев пожертвований из многих случаев пожертвований. Не только давние мусульмане Ахмади совершают пожертвования, но и новообращенные также. Как я уже сказал, и в Африке, и в Европе женщины и дети совершают удивительные пожертвования. И у человека вызывает удивление их желание совершать пожертвования. Один господин-миссионер написал о том, что некоторые люди говорят: если платятся взносы Чандаам, то зачем нужно платить взносы Тахрик Джадид и Вакф Джадид? Далее этот уважаемый миссионер написал, что этот возражающий человек обычно проявляет слабость в уплате Чандаам, и в мечеть тоже приходил очень редко и включен в список неплатящих взносы. Такие люди делают такого рода возражения, но вы должны помнить о том, что взнос Чандаам имеет преимущество, и каждый работающий должен платить его, и затем по возможности платить Тахрик Джадид и Вакф Джадид или делать другие взносы. Но для того, чтобы привыкли к этому новообращенные, дети и неработающие мужчины и женщины, им необходимо принимать участие в этих пожертвованиях. Они не обязаны платить взнос Чандаам, но пусть будет ясно, что дела по распространению ислама по милости Всевышнего Аллаха развиваются, и для того, чтобы совершать эти дела, мы должны обратить внимание к финансовым пожертвованиям. Иногда в какой-то общине появляется 1-2 возражающих, старающихся отравить мозги других людей ядом.
Но для того, чтобы проинформировать таких людей, я говорю, что по милости Всевышнего Аллаха спутниковый канал МТА охватывает все страны мира, и вещание канала МТА ведется через 10 спутников. Расходы только на эти 10 спутников, кроме исключения расхода на студии, работников МТА и необходимое оборудование, настолько большие, что когда рассказывается другим людям, что таким образом работают наши спутники, и они работают без какой-либо рекламы, а только благодаря финансовым пожертвованиям, то это вызывает у них большое удивление, и они говорят, как это возможно. Хотя некоторые общины тоже платят взносы на МТА, и некоторые люди тоже совершают финансовые пожертвования на МТА, но относительно расходов этот доход является очень маленьким. Поэтому нужды МТА удовлетворяются из других статей. Также создаются студии МТА в разных странах. Затем в этом году также строятся мечети, школы и больницы, и на это расходовались деньги центра общины, а не местных общин. И сумма этих расходов примерно равна сумме, собранной Тахрик Джадид в этом году. И это расходы только на строительство, и другие статьи расходов тоже очень большие. Одним словом, я представил эту простую схему расходов, и если в сердце какого-то человека есть возражение по этому поводу, то пусть оно будет. Мы знаем, что по милости Всевышнего Аллаха все расходуется очень аккуратно, и мы стараемся по возможности экономить. Общины тоже должны проявлять осторожность в расходовании, чтобы максимально экономить средства для расширения дела Всевышнего Аллаха, и с минимальными расходами мы получили максимальную пользу. Как я сказал, Всевышний Аллах сам внушает сердца верующих людей совершать пожертвования. Я привел несколько примеров этого, и в этом наше старание занимает очень малую долю. Всевышний Аллах потому внушает это в сердца людей, что Он знает, какие есть религиозные нужды, и Он сам готовит людей к пожертвованиям. Я привел пример того, как Хазрат обетованный Мессия мир ему во сне обратил к этому внимание одного человека, находящегося в далекой африканской стране. Всевышний Аллах делает нас участниками награды, и посредством одного доброго дела открываются пути других добрых дел. И теперь, как мы знаем, в ноябре начинается новый финансовый год Тахрик Джадид. И сейчас я представлю отчет за прошедший год и объявлю о начале нового года. Этот прошедший год был 81-м годом Тахрик Джадид. Он закончился 31 октября 2014 года, и согласно отчетам, в этом году община пожертвовала 8 миллионов 470 тысяч 800 фунтов стерлингов. Альхамдулиллах. Относительно прошлого года это больше на 601 тысячу фунтов. И община Пакистана, несмотря на свое тяжелое положение, в этом году тоже находится на первом месте. И община Пакистана опережает других в совершении финансовых пожертвований и пожертвований жизнями. Пусть Всевышний Аллах создаст облегчение для общины Пакистана и дарует им спокойствие, и там создастся такое положение, чтобы открылись пути для проповедования. मज़ीद एहतियात करनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम बचत करके अल्लाह ताला के कामों को मज़ीद वसअत दे सकें, कम से कम रकम में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। जैसा कि मैंने बताया कि ये तो अल्लाह ताला खुद मोमिनीन के दिल में डालता है कुर्बानी करो। ये चंद मिसालें मैंने दी थी। हमारी कोशिश तो इसका उशरे अशीर भी नहीं होती। ये तारीख अल्लाह ताला इसलिए फरमाता है कि उसे पता है कि दीनी ज़रूरियात क्या हैं और ख़ुद तैयार करता है। जैसा कि मैंने मिसाल भी दी थी, अफ्रीका के एक दूर दराज मुल्क में बैठे हुए शख्स को हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने ख़ुद तवज्जो दिलाई। अल्लाह ताला तो हमें सवाब में हिस्सेदार बना रहा है, और एक नेकी जो है उसी से फिर अगली नेकियों के रास्ते भी खुलते चले जाते हैं। अब मैं, जैसा कि हम जानते हैं, तहरीक जदीद का साल नवंबर में शुरू होता है। इस वक्त गुज़िश्ता साल की रिपोर्ट और नए साल का ऐलान करूँगा। ये साल 80वां साल था तहरीक जदीद का, जो 31 अक्टूबर 2014 को ख़त्म हुआ, और रिपोर्ट्स के मुताबिक इस साल में 84,70,800 पाउंड की माली कुर्बानी जमात ने दी। अल्हम्दुलिल्लाह ये वसूली गुज़श्ता साल के मुकाबले पे 6,01,000 कुछ तो ज़्यादा है। और पाकिस्तान
बावजूद अपने हालात के इस दफ़ा पहले नंबर पे ही है। पाकिस्तान में माली कुर्बानियाँ में बड़े हुए हैं और जान की कुर्बानियों में बड़े हुए हैं। अल्लाह ताला उनके हालात ऐसे करे कि अल्लाह ताला जल्द आसानियाँ पैदा फरमाए और उन्हें सुकून नसीब फरमाए और वहाँ भी ऐसे हालात पैदा हों कि जमात की तबलीग के भी Первые 10 общин по общей сумме пожертвований, кроме общины Пакистана, следующие. Община Германии, община Великобритании. В прошлом году община Великобритании была на 3-м, а в этом на 2-м. पहले नंबर पे है। США, बरतानिया Канада, दूसरे नंबर पे, Индия, यूके का तीसरा Австралия. नंबर पे आ गए हैं। Община Австралии тоже поднялась на одно место выше. कनाडा चौथे पे, Индонезия. इंडिया पांचवें पे, ऑस्ट्रेलिया, Затем общины 2 арабских стран. एशिया सातवें पे, ऑस्ट्रेलिया भी Затем общины Швейцарии, Ганы и Нигерии. पीछे चला गया। Первые 10 общин по сумме пожертвований в национальной валюте. Первая Гана, она увеличила свои пожертвования почти на 50%. Австралия на 44%. 3 и 4 места 2 общины арабских стран на 17%. На 5 месте Швейцария примерно на 15%. На 6 Пакистан на 14%. На 7 Великобритания на 13,75%. На 8 Индонезия. На 9 Индия и Германия, они занимают одно место. На 10 Канада. कुछ मिडिल ईस्ट की जमातें हैं। По сумме пожертвований, приходящихся на одного человека, на первом месте находится община США, на втором Швейцарии, потом Австралии. तकरीबन 14.25%। Уже 2-3 года я обращаю ваше внимание к тому, что вы должны увеличивать количество участников в Тахрики Джадид и Вакфе Джадид. Не смотрите на то, увеличивается сумма пожертвований или нет. Вы должны увеличивать количество искренних участников. सदाई के लिहाज से И по милости Всевышнего Аллаха, दूसरे नंबर पे общее количество участников Тахрики Джадид 1 211 700 человек. И за последние 4 года это количество увеличилось примерно на 600 тысяч человек. गुज़श्ता चंद सालों से मैं 2-3 साल से तवज्जो दिला रहा हूँ कि तहरीक ईद में वक्फ़े ईद में Некоторые общины, которые хорошо работают над увеличением количества участников, на первом месте в этом община Кабабира, затем Бенин, Нигер, Гамбия, Сенегал, Камерун, Гвинея, Конакри. इस साल ये कुल तादाद 12,11,700 हो गई है और गुज़श्ता 4 साल में तकरीबन 6 लाख का इजाफा हुआ इस तादाद में चंदा देने जो शामिल हुए हैं और इनमें भी बाज़ जमातें अच्छा काम कर रही हैं जिनमें कबाबीर नंबर 1 पे है, बेनिन है, नाइजर है, गैम्बिया। Из африканских стран на общей сумме пожертвований на первом месте находится община Ганы, потом община Нигерии, острова Маврикии, Буркина-Фасо, Танзании, Бенина, Гамбии, Кении, Сьерра-Леоне и Уганды. По милости Всевышнего Аллаха, согласно отчету, количество жертвователей из первой тетради увеличилось до 5927 человек, из них 105 человек, по милости Всевышнего Аллаха, живы, а за остальных 5822 человека выплачивают их родственники или другие искренние люди общины. जो फात याफ्तान के 5,822 खाते उनके वरसा Наибольшие пожертвования совершили следующие 3 большие городские общины Пакистана. Общины Лахор, Рабва, Карачи. पानी के लिहाज से अव्वल लाहौर Что касается округов, то картина следующая. На первом месте община Сиалкота, далее общины Фейсалабада, Саргада, Гуджравала, Умеркот, Гуджарат, Будин, Наравал, Тоба Тексинг, Касур, Нанкана Сахиб. जर्मनी की पहली 10 जमातें По общей сумме пожертвований первые 10 общин Германии следующие. Родермарк, Ньюс, Вертхайм, Махдиабад, Дрейех, Койцбург, Нидорог, पाकिस्तान के Ухсал, Махдиабад, Ноувид. 10 местных общин Германии по сумме пожертвований Хамбург, Франкфурт, Гроссгерау, Дармштадт, Висбаден, Манхайм, Оффенбах, Дитценбах, Вальдорф, Рейхстаг. 10,000 Первые 10 общин Великобритании по сумме пожертвований Масджид Фазл, Ворцестер Парк, Нью Молден, West Hill, Mosque West, Birmingham Central, Чим, Рейнс Парк, Диллингхэм, Байтель-Футу.
Первые 5 маленьких общин Великобритании — Лимингтон, Спа, Боринмит, Вольверхэмптон, Спейн-Уилли, Ковентри. Первые 5 общин регионов Великобритании — Лондон Region, Midlands Region, North East Region, South Middlesex. Первые 5 общин США по общей сумме пожертвований — Silicon Valley, Лос-Анджелес, East Detroit, Сиэтл, Харрисбург. Первые 4 общины округов Канады — Калгари, Пис Виллидж, Вокхан, Ванкувер. Первые 5 важных общин Канады по сумме пожертвований — Эдмонтон, Оттава, Даррам, Саскатун, Милтон. Первые 10 общин провинции Индии — Керала, Тамиль-Наду, Карнатак, Андхра-Прадеш, Джамму и Кашмир, Уреса, Бенгади, Пунджаб-Бенгал, Дели, Лакштик. Первые 10 общин Индии следующие: Керала, Хайдарабад, Кадьян, Кананук, Бенгади, Солар, Пунджаб, Калькутта, Чинауи, Бенгалор. Первые 10 общин Австралии — Блэктаун, Мельбурн, Аделаиды, Моррестон Парк, Кенбера, Маунт-Дройд, Брисбен, Тасмания, Пирф, Дарвин. Пусть Всевышний Аллах примет все их пожертвования и дарует бесчисленные благословения их богатствами жизни, и также дарует систему общения, чтобы она правильным образом расходовала эти пожертвования. इंडिया की पहली 10 सूबा जात केरला नंबर 1, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उड़ीसा, बंगाल, पंजाब, दिल्ली, लक्षद्वीप। 10 जमातें पहली नंबर 1 केरलाई, नंबर 2 कालीकट, फिर हैदराबाद, फिर कादियान, कन्नानूर टाउन, पेंगाडी, सोलोर, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलोर। ऑस्ट्रेलिया की पहली 10 जमातें ब्लैकटाउन, मेलबर्न, एडलेड, मार्सडन पार्क, कैनबरा, माउंट डार्विट, ब्रिस्बेन, तस्मानिया, पर्थ और डार्विन। अल्लाह ताला इन सब की माली कुर्बानियाँ कबूल फरमाए, इनके अमवाल और नफूस में बेइंतहा बरकत अता फरमाए और जमाती निज़ाम को भी तौफीक अता फरमाए कि इन अमवाल को सही रंग में खर्च करने वाले हों। После пятничного намаза я совершу заупокойную молитву Джаназа Гаиб в отсутствии покойного. Эта молитва будет совершена за нашего миссионера, господина Аль-Хаджа Юсуфа Эдусея из Ганы. Он скончался ночью 2 ноября в 11 часов 45 минут в городе Камаси. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Утром 2 ноября его пригласили в город Болга-Тангер в связи со строительством местной мечети. Расстояние между городами Камаси и Болга-Тангер составляет около 500-600 километров. На обратном пути он посетил регион Тамала, где также строится мечеть. Там мечеть строят новообращенные мусульмане Ахмади. Он должен был там заночевать, но настоял на том, что ему следует ехать в Камаси. Перед тем, как войти в свой город, он почувствовал слабость. Ему захотелось в туалет по малой нужде. Водитель помог ему выйти из машины. Он был до того слаб, что не мог сделать это самостоятельно. После этого он попросил водителя как можно быстрее доставить его домой, поскольку у него сильно болел живот. После того, как он доехал до своего дома, он не зашел в дом и прилег на веранде. Туда уже принесли ему подушки. Затем, после того, как у него начались очередные приступы боли, его тут же отвезли в больницу. Он находился в бессознательном состоянии в момент, когда его везли в больницу. Он попросил врача сделать ему укол для того, чтобы уснуть. Последним моментом его жизни стал осмотр врача. В этот момент он и скончался. Врач сказал его детям следующее: «Я не знал вашего отца, но, наблюдая за его смертью, я мог сказать, что он был великим человеком. Он родился 15 декабря 1942 года в городе Камаси в крестьянской семье. Он имел необыкновенную склонность к религии. Он рассказывал о том, что как однажды в бытности его проживания у своего дяди в одном из северных районов у него появилась мысль о том, получит ли он какую-то, если не угодит Всевышнего Аллаху, несмотря на то, что станет владельцем всех богатств мира. Его дядя владел собственным кинотеатром, и по этой причине он был киноманом. После того, как он задумался над этим, у него возникла ненависть к этим фильмам. Он бросил все и вернулся обратно.
Он зашел в церковь и вознес молитву: «О Бог, если моя жизнь станет причиной Твоего недовольства, то предай меня смерти только тогда, когда Ты будешь доволен мной». По всей видимости, его молитва была принята в тот момент. Всевышний Аллах одарил его возможностью принять Ахмадият. После того, как он вышел из церкви, он повстречал друга, который сказал ему: «Йозеф, я слышал проповеди одной общины, которая мне очень понравилась. Сейчас я иду в миссионерский дом, чтобы присоединиться к этой общине. Желаешь ли ты пойти со мной?» Он согласился. Таким образом, они вдвоем отправились в миссионерский дом. Там же они встретились с нашим миссионером. Миссионер, не спрашивая о том, кто пришел дать обет верности, стал рассказывать им об условиях обета верности. Рассказав об этом, он спросил: «Кто пришел дать обет верности?» Юсуф Эдусей сказал: «Мы пришли вдвоем». Так два этих человека принесли обет верности. В то время ему было 16 лет. После этого ему пришлось испытать сильные противодействия со стороны родителей, но он выдержал их. Он постоянно призывал своего отца принять Ахмадият, и впоследствии его отец также принял Ахмадият. Он поступил учиться в Джамиатуль Мубаширин в Гане и закончил учебу в возрасте 20 лет. После этого он женился на госпоже Абини Адонни. После принятия Ахмадията он постоянно увеличивал уровень своей духовности. В возрасте 40 лет он очень сильно заболел. Консилиум врачей принял решение ампутировать ему ногу. Некоторые из них говорили, что его болезнь невозможно вылечить, и придется жить с этой болезнью всю жизнь. Иногда, когда врачам надоедало его лечить, он делал себе обезболивающие уколы. Глядя на свою ногу, он говорил: «О, моя нога, ты являешься ногой служителя обетованного Мессии. Этому служителю ради проповедования необходимо посетить многие места. Поэтому ты не можешь попрепятствовать распространению дела Мессии». Я, говорит Хазур, знал его лично, и я заметил в нем необыкновенную страсть к проповедованию. Хазрат, 4-й халиф обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха, отправил его на лечение в США. Хазур лично написал письмо его лечащему врачу, в котором сказано: «Вы должны считать себя счастливым в связи с тем, что будете лечить господина Юсуфа. Не думайте, что Юсуф пришел к вам. Думайте, как будто я сам пришел к вам, ибо я очень сильно люблю Юсуфа. Вы должны позаботиться о нем так же, как заботились бы обо мне». Его лечащим врачом был назначен доктор Хамиду Рахман. Он предложил сделать 4 операции на его ноге. Однако после 3 операций он отказался от 4-й операции. Хазур написал письмо Хазрату 4-му халифу, в котором сообщил, что Юсуф видел сон, и по причине этого своего сна он отказывается от 4-й операции. Хазрат 4-й халиф сказал, что не надо делать операцию, если он не согласен. Однако я хочу сказать вам то, что он будет исцелен. Таким образом, Всевышний Аллах исцелил его. Господин Юсуф писал: «Я находился в своей комнате во время одного своего видения. Я увидел, что на стенах моей комнаты был начертан один из аятов Священного Корана. Я слышал некий голос, читающий этот аят. Это был аят: «Воистину те, которые сказали: Владыка наш Аллах, и потом пребывали стойкими». После прочтения этого аята в мою комнату вошел один незнакомый мне человек. Он присел возле меня и своей ладонью потер мою ногу. Он сказал: «Юсуф, не беспокойся. Очень скоро эта болезнь пройдет, и ты быстро исцелишься». Он говорил, что страдал этой болезнью на протяжении 9 лет. Однако, согласно его словам, Всевышний Аллах дал ему такое исцеление, что в нем не осталось ни одного последствия этой болезни. Наш миссионер господин Каусар сказал: «Я видел его во время его лечения в США. Затем он встретился со мной в Кадьяне в 2005 году. Он прыгал на своей больной ноге и говорил: „Посмотри, Каусар, моя нога полностью здорова“». Всевышний Аллах сообщил ему о том, что он умрет в возрасте около 60 лет. Когда ему исполнилось 63 года, он собрал у себя всех своих детей и продекламировал следующий аят Священного Корана: «Были ли вы свидетелями в то время, когда пришла к Якову смерть? И когда сказал он сынам своим: чему вы будете поклоняться после меня?» Он задал своим детям тот же вопрос, который был задан Хазратом Якубом, мир ему, своим детям: «Какому Богу вы будете поклоняться после моей смерти?» Его дети пообещали ему, что будут поклоняться единому Аллаху. Он сказал своим детям: «Вся моя жизнь прошла перед вами, я прожил всю свою жизнь ради общины. Скоро приблизится день моей смерти, и моим истинным наследником станет только тот, кто богобоязнен». Спустя несколько дней он сказал своему брату, господину Аль-Хаджу Шарифу: «В тот день, когда мне исполнилось 63 года, пришел ангел смерти, но я попросил у него еще немного жизни.
Ангел сказал: «Хорошо, мы продлим твою жизнь еще на немного». कहते हैं कादियान में 2005 Он сказал, что ангел не сообщил точного времени конца моей жизни. Однако я думаю, что проживу до 70 лет. बिल्कुल ठीक है। कोई После непродолжительной болезни и смерти господина Мауляны Вахаба Адама он сказал: 63 साल की उम्र वफात «Я думаю, что следующий черед за мной». 63 साल के होने वाले थे तो अपनी औलाद को बुलाया और कुरान करीम की आयत पढ़ी कि कुंतुम शुहदा इज़ा इज़ हज़रा याकूब अल मौत इस काल ले बनी है मा ताबुदुना मिन बादी। तो कहते हैं कि मैंने एक औलाद को जमा करके पूछा कि मेरे बाद तुम किस खुदा की परस्तिश करोगे। इसी तरह मैं अब सबसे पूछता हूँ, जिस तरह याकूब ने पूछा था कि किस रब की इबादत करोगे। औलाद ने जवाबन कहा कि अल्लाह ताला की इबादत करेंगे। आपने कहा कि मेरी ज़िंदगी तुम्हारे सामने है, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी जमात के लिए सर्फ कर दी। अब मेरी मौत का वक्त करीब आने वाला है और मेरा सच्चा वारिस वही होगा जो सबसे ज़्यादा मुत्तकी होगा। इसके कुछ दिन बाद उन्होंने अपने भाई को अलहाज शरीफ साहब को बताया कि वाक़यातन जिस दिन मैं 63 साल का हुआ था उस दिन मलकुल मौत आया था, मगर मैंने कुछ मोहलत मांगी और फरिश्ते ने कहा ठीक है, कुछ मोहलत दे दी जाएगी। आपने मज़ीद बताया कि अगरचे फरिश्ता मुअय्यन तौर पर कुछ नहीं बताया, लेकिन उन्हें लगता है Искренние люди Ганы покидают нас. Пусть Всевышний Аллах еще больше одарит общину искренними людьми. В этом году он принимал участие в Джалсе Салана в Великобритании. Он был болен. Я дал задание врачам, чтобы они смотрели за ним. Однако он спешил возвратиться обратно. Врачи тоже согласились с тем, что его полное лечение может быть проведено только там. Однажды Хазрат четвертый халиф во время Джалсы Салана пригласил его на сцену рядом с собой и, положив ему на плечо свою руку, сказал: «Юсуф, я знаю, что тебе не нравится, когда открыто говорят о твоих благодеяниях. Но я желаю сообщить членам общины о том, что ты являешься благородным и богобоязненным человеком». В то время, когда Хазур говорил о нем, он постоянно рыдал. В 2004 году, говорит Хазур, когда я впервые посетил Гану, будучи пятым халифом обетованного Мессии, я видел, что он совершает большое количество финансовых пожертвований. По моему мнению, он создал какое-то лекарство, которое стало хорошо продаваться на рынках. Он хорошо заработал на этом и на эти деньги построил много мечетей. Только в Гане он построил 40 или 45 мечетей. Некоторые мечети, построенные им, были очень большие. Также он построил центры по проповедованию. Однажды он показал мне один такой центр и сказал, что сам построил его. Я сказал ему: «Вы все делаете сами, дайте эту возможность и другим». Он с большой скромностью отвечал: «Пока Всевышний Аллах одаривает меня возможностью, по мере своих сил я буду проявлять усердие в этом деле». Он был очень скромным и имел щедрое сердце. Он был обладателем вещих снов. Он регулярно совершал молитву тахаджуд. Он обладал мягким нравом и высокой нравственностью. Он очень сильно любил Ахмадийский халифат, он очень скромно питался. Однажды в его доме приготовили чрезмерное количество пищи. Увидев это, совершая намаз, он очень сильно рыдал. Когда его спросили о причине его рыдания, он сказал: «Всевышний Аллах одарил нас уделом, однако мы тратим его напрасно. Как мы ответим за это перед Всевышним Аллахом?» Один из его сыновей по имени Хафиз Исмаил Ахмад Идуси учится в Ахмадийском университете на последнем курсе. Он пишет: «Когда я выучил наизусть священный Коран, он стал относиться ко мне с еще большим уважением. Однажды он совершил какую-то ошибку, и он был недоволен мной. Он сказал мне: «Я не могу поругать тебя лишь по причине того, что ты хранишь в своей памяти священный Коран. Но тебе также следует уважать священный Коран и не совершать такие поступки». Согласно его словам, если бы его отец поругал его, он не получил бы такого влияния, которое оказали на него эти слова. Он написал: «Мои родители воспитывали меня как будущего миссионера. Когда я просил у него деньги на карманные расходы, он давал мне их очень мало. Он всегда говорил мне: скоро ты станешь миссионером, а миссионер должен жить очень скромно. Он должен избегать расточительства. Он всегда обращал мое внимание на малейшие детали. Однажды мы вместе совершили малое омовение, и он закончил его до меня. Он сказал мне: господин Хафиз, ты станешь миссионером. У миссионеров много дел и мало времени, поэтому миссионер должен выполнить множество дел за короткое время». Он был примером для миссионеров. Как я уже говорил, он имел огромную страсть к проповедованию. Он прожил очень скромную жизнь. Как я уже говорил, Всевышний Аллах одарил его богатством, и он тратил его на строительство мечети. Последняя его поездка тоже была связана со строительством мечети. Он очень сильно любил священный Коран. Он перевел священный Коран на один из языков Ганы, на язык ачуй.
Также он находился в первых рядах тех, кто совершал финансовые пожертвования. Об этом написал сын господина Абдуль-Вахаба. Словом, он был очень необыкновенным человеком. Он имел необыкновенное чувство служения общине. После себя он оставил супругу, 3 сыновей и 5 дочерей. Все они, по милости Всевышнего Аллаха, имеют прочную связь с Ахмадийским халифатом. Они очень искренны и преданы ему. Одна из дочерей является директором школы Таалимуль Ислам Интернешнл. Как я уже говорил, его младший сын учится на 3-м курсе Ахмадийского университета. Да возвысит Всевышний Аллах степени покойного. Да увеличит Всевышний Аллах его детей в преданности и искренности. Как я уже сказал, после пятничной молитвы будет совершена его заупокойная молитва. انسان تھے اور غیر معمولی درد رکھنے والے تھے سلسلے کا اور خدمت کا جذبہ اور شوق رکھنے والے تھے. ان کے پسماندگان میں اہلیہ اور 3 بیٹے اور 5 بیٹیاں شامل ہیں. اللہ کے فضل سے سب کا جماعت اور خلافت سے مضبوط تعلق ہے. انتہائی اخلاص اور وفا کا تعلق ہے. ایک بیٹی ان کی فاتحہ صاحبہ تعلیم اسلام انٹرنیشنل اسکول اقرا کی ہیڈ ٹیچر ہیں. چھوٹا بیٹا جیسے کہ بتایا جامعہ انٹرنیشنل میں 3 سال میں پڑھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے اور ان کی اولاد کو بھی اخلاص و وفا میں بڑھاتا چلا جائے. نماز کے بعد جیسا کہ میں نے کہا کہ نماز جنازہ غائب ادا کیا جائے گا. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله